Ну вот, собственно, его работа. Вот я проехался километра полтора. Работает намного тише, как прикрутил все эти вот колени. Он шепчет, просто шепчет. Надо сделать. Ну, едет он вообще идеально, бляха, он просто пишет, а не едет. 71 год. Пишет пером пишет, а не едет. Вообще, просто секс. Всем добра и бабла.